Вот решение стука в колонке. Ни один мастер, никто не мог найти, где стучит, что стучит. Поменяли все, что можно. И рулевые тяги, наконечники. Так, суть оказалась вот в чем. Мне как-то мастера меняли втулки стабилизатора, откручивали рулевое и закрутили болт этот. Это я его сейчас нормально поставил. Закрутили так, что он был внизу, не в посадочном месте. Здесь такая выемка идет. Как бы на рулевой колонке, вот от червяка, который идет, там выемка есть. И они закрутили этот болт, вот вообще вот эта вся фигня, ниже аж вот здесь. Вот, то есть вот эта бабышка вылазит, когда болт затягиваешь, и она в этот паз как бы, ну, замыкает, растягивает. То есть вот эта вот бабышечка, вот эта, она прячется в этот корпус. Если болт выкрутить, она туда падает. И вот они когда закрутили, эта бабышка была здесь, и вся эта часть была вот тут ниже. То есть рулем шевелишь, не видно ничего. Ни люфта, тут ничего нету. Но стук идет сумасшедший, непонятно откуда. Взял, раскрутил. Смотрю, эта бабышка шевелится. Поднял, поставил в свой паз, затянул. И все, стук пропал. Это стук, ну, вот, все, нету этого стука. Вот. Так что, как говорится, хочешь сделать хорошо, сделай сам. После мастеров надо еще 10 раз проверять. Ну вот как так?